Вот такой у меня получился станок сверлильный из рулевой рейки. Была дрель, решил ее приспособить. Дрель малооборотистая, 450 оборотов, она 380, можно 220 через конденсаторы. Работает исключительно. Взял лист, взял швеллер, лист снизу усилил, уголками обрамил для жесткости. Здесь ручечку сделал, ручкой крутим, опускается, поднимается. До возврата поставил пружину дверную, чтобы легче отходило назад. Так, в принципе, день работы, станок готов.